Так, скоро будем зашивать вот этот потолок. Лестница будет обшиваться деревом. Ванна уже здесь. Плитка на второй этаж. И на первый на пол. Здесь уже все готово. Осталось затереть и поставить сантехнику. Уголки все зарезаны. Красиво. Мне нравится. Здесь полы готовы, закрыли их, потому что еще пока не затерты, чтобы швы не забивались грязью. Здесь вы уже в предыдущем видео видели. Здесь все готово. Плинтуса поставили. В принципе, здесь ничего не изменилось. Котельные тоже готовы. Все. Покрасили. Декоративная штукатурочка. Накидали караед. Плинтус, плиточка. Все красиво, аккуратно. Речный потолок. Ну, пока все.